Алиса, включи что-нибудь бодрое. Я люблю Майнкрафт, я люблю Майнкрафт, я люблю Майнкрафт, я люблю Майнкрафт, я люблю Майнкрафт. Алиса, можно мне в отпуск? Знаешь что, подонок? Пошел-то ты нафиг с отпуска. Алиса, включи нам ужастик. Ой, блин, там Херобрин. Смотри, смотри, обернись, там Херобрин. Обернись. Да-да-да, там он. Алиса, зачем мы смотрим ужастик? Что, блин? Алиса, включи плейлист «Встреча гостей». А давайте жрать всей семьей, чтобы жрать. Зачем я это сказал? Никогда не легко. Алиса, включи сказку про медвежа. Это не медведь. Это коричневое чудо. Ну что мне в рот хочет? Алиса, поставь будильник на 7 утра. Уже дебил 7 утра.